несколько пунктов, которые и выполняют Ну, я с удовольствием хотел бы Дело в том, что, как я сказал, эти правила были вывешены на сайте городского совета, была публикация в средствах массовой информации. Если вы видите несоответствие законодательной базы, я говорю еще раз, что мы до сегодняшнего дня ждем замечаний или предложений от вас. Если вы видите, пожалуйста, укажите, пункт 3, в каких пунктах... Пункт 3. Два Особи, яким дозволено отримувати собак, визнаних потенційною закриченням, повинні обов'язково бути членом кінологічних клубів, то об'єднати і мати рекомендації від цих організацій. Ці організації заявляють про свою добровільність. А я Буде членом, порушує право громадянина, вирішив на Бути Буде членом організації чи не буде. І у нас е, е, правила утримання тварин в місті Запоріжжя, проти річить Конституції України. Я чому так питаю, бо у наша організації є право загальне право, і ви їх приймете правила, а через тиждень до нас прийдуть люди, які будуть писати істи. Мы, мы еще раз согласуем, что юридическая служба, если этот пункт противоречит Конституции Украины, то, конечно, мы внесем соответствующие изменения. Этот пункт был включен по предложению общественных организаций, которые занимаются. А, а какой конкретно? Манер, чтобы... Можно у меня Ну, я... А как, вы же нормально не уточняйте, что нужно говорить. Пожалуйста, коллеги, давайте я правило, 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 Давайте немножко поменяем формат. Мы как не успеем. Э, наша задача сегодня предоставить свое видео по программе. Э, и получить от вас замечание и дополнение. Мы в итоге разберем единый документ, не будет, по которому не будут возникать вопросы. Поэтому я предлагаю, давайте мы сейчас э, э, делаем доклады, а потом в э, рамках обсуждения возьмем вопрос. Хорошо, потому что мы сейчас начнем спорить по одному вопросу, не успеем завершить нашу презентацию. Говорю, спасибо. Слово предоставляет социальное управление по вопросам безопасности Глебу Галатайеву. Уважаемые участники круга ну, восстания. Хотелось бы отметить, что данная программа разработана в соответствии с требованиями Саргона в Украине о защите животных от жестокого обращения об охране окружающих его населения, о ветеринарной медицине, об обеспечении санитарного и эпидемиологического благополучия населения, о защите населения от инфекционных заболеваний и о благоустройстве населенных пунктов. Все эти законы Украины были отработаны службами органов. Сама структура правил выписано в соответствии с методическими рекомендациями Минприроды Украины по разработке правил содержания домашних животных. Проект правил основательно, я еще раз повторяю, основательно отрабатывался с общественными организациями. И общественные организации давали свои предложения по следующим разделам. Это требования к содержанию самих домашних животных, продажа собак, готовых других животных, Порядок регистрации и перерегистрации. Полномочия и контроль в сфере обращения с домашними и другими животными. Ответственность лиц, содержащих собак, котов и других животных. Обеспечение государственных, общественных и частных интересов, открытости и доступности правил. И участие граждан и общественных организаций в исполнении самих правил кроме отработки предложений, которые официально поступали специалистами городского совета неоднократно встречались с представителями различных общественных организаций для более детального обсуждения внесенных предложений. Такая работа у нас шла на протяжении последних трех месяцев. На сегодняшнем круглом столе мы должны подвести по до большой проделанной работе по разработке новых правил содержания домашних животных, в нашем городе и на очередной сессии вынести на рассмотрение. Я вам хочу так сказать, что э, предложения по улучшению данных правил, усовершенствованию поступают и до сих пор вчера опять в нашем управлении экологическое поступили новые предложения. Мы готовы. Давайте договоримся. Понедельник, вторник, ну, для того, чтобы мы успели все вынести на сессию. Два дня. Давайте, если есть еще какие-то предложения от вас, мы их рассмотрим совместно с департаментом жилищного, жилищного хозяйства, пригласим вас, отработаем этот вопрос и будем выносить на сессию городского совета. Принцип отработки следующий. Если будут поступать предложения, изменить формулировку статьи законов то, естественно, мы такие вещи делать не можем на уровне города, менять формулировки закон, законодательных актов. Если будут предложения по изменению статьи методических рекомендаций для природы, которые носят рекомендательный характер, пожалуйста, приезжайте к нам, мы с вами обговариваем, находим, скажем так, золотую середину и прописываем это в правилах. Спасибо за внимание.